Вот основной дом с плоской крышей. Вот какие-то сделан фасад. Прикольно. Из керамогранита. Вот такая у нас подконструкция. Вот плитка керамогранит. Да. Здесь это выступает где-то выше на сантиметров 5. Это надо подконструкцию делать нам еще. Либо с аквапанели, либо влагостойкой фанеры. А потом уже это все металлом крыть. Но получится вот так красиво. Посмотрите. Заказчик вот захотел такой сделать мини-уклон. У него стиль здесь такой. Видите, здесь вот такой выступ получается. Все это мы обходим. И вот снаружи даже выступ есть. Да, и наружный выступ. Ага. Вот отсюда видно хорошо 3 яруса. Это верхний, второй. И здесь, видите, выступ на фасаде тоже повторяли. Видите, вот зубчик идет такой.